Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Guard.ua. Снимаю я сейчас ролик довольно-таки поздно, поэтому у нас будет сегодня ASMR контент, поэтому присаживайтесь все поудобнее. Всем приятного просмотра, приятного аппетита, приятных снов и хорошего вам дня. Вот, тихонечко снимем сейчас хорошую, качественную каточку. Надеюсь, у меня все получится. Но раз вы смотрите этот ролик, то, соответственно, у вас все... Ну, у вас. Хотел сказать, у вас все получилось. Ребят, у вас все получилось. Вы открыли мой ролик, и, соответственно, вы получаете качественный контент. Не знаю, такая оговорочка получилась какая-то. В общем, если вы смотрите этот ролик, то значит, у меня получилось реализовать нового героя. И я буду его прям тупо целенаправленно пытаться собрать. По плану у меня как бы ничего необычного. Я хочу попробовать Дарксира, нового героя, синергию древних. Ну и в принципе, я думаю, этого достаточно. А там я уже буду отталкиваться от ситуации, что-то докидывать, что-то не докидывать. В общем... Погнали, погнали, я хочу попробовать этого нового героя, потому что первый день патча. И, кстати, на этих выходных будет стрим, будет соло-ранг, пойдем покорять рандом и посмотрим, соответственно, что поменялось в рандоме, поменялась ли мета и все такое. Но я более чем уверен, что мета 100% поменялась, все 100% будут играть сейчас на новом герое, будут его пытаться реализовывать как угодно. А вот, кстати, и Дарксир, и Гоблин-убийца. Ну, ребята, ну это намек. Ну, я думаю, тут вы сами прекрасно понимаете. Кстати, я взял Рок войны под Орка-охотника, и по итогу зря взял, получается. Да блин, Глаз, успокойся, не чухайся. Успокойся, Глаз, пожалуйста. Пожалуйста, прошу тебя, молю. Обнял, приподнял. Да хватит чухаться ты, алло. Ну, вы гляньте на него, какой Глаз. Просто берет и чухается. Ну, какой? Ребят, я напоминаю, мне нужны ваши лайки, поэтому не скупитесь на лайки. Возьмите, прожмите лайк. Не стесняйтесь, я не кусаюсь. Я буду очень вам благодарен за то, что вы поставите свой лайк. Очень, премного, прям до слез благодарен. Кристалл Божьего посланника я не беру, я беру арканцы, мне нужна мана. И, кстати, ну, посох мало на самом деле дает Дарксиру. Я перекину в Тинкера этот... посох, потому что для Тинкера как-то намного больше он будет давать. Заранее я себе беру чернокнижников, там уже 2 Дарксира у молодого, я понял. В первый день патча у меня не получится собрать нового героя, абсолютно каждый будет его собирать. Но я на это, если что, и рассчитывал. Но план у меня такой. Берем 7 уровень и тупо ролимся. От края до края. Берем и ролимся. Все. Я хочу, наверное, взять Аграм. Кстати, ману поменяли. Дарксир уже 2-го уровня. Понял. Вообще вопросов не имею. Блин, сколько визуальных эффектов поставили. Когда раунд начинается, да когда раунд закончился. Всякие надписи, всякие озвучки убийств появилось. Ну, они что-то этот патч прям хорошенько проработали. Мне это на самом деле нравится. Реликвии мне не нравятся от слова совсем. Все вот эти вот реликвии мне не нравятся, кроме вот яиц и двойных мобов. Все остальные реликвии явно не под меня. О, уже нового героя нашли. Понял, вопросов не имею. Скилл, да и только на 4-м уровне. Угу. Меня больше радует то, что там Дарксир 2 звезды. В общем, у меня будет конкуренция на эту игру, причем огромная. Огр закинул как надо свой бафчик, это отлично. Сейчас, если Тинкер закастует все куда надо, то я и выиграю этот раунд даже. Прикиньте. Ракетки. О, да! Ой-ой-ой, какой хороший прокаст от Тинкера. Там невозможно было ошибиться. Мехи идут. Может, мехов попробовать? Кстати, Варлок есть. Я хочу и Варлока попробовать. В этом патче еще. Может, он ко мне придет. Хотя бы в 2 звезды. И можно будет его попробовать. Но я Рок войны уже скипнул, поэтому это печально. Много, на самом деле, чего поменялось в этом патче. И, ребят, на выходных я сделаю обзор на патч, поэтому обзор 100% будет. И в Телеграме я напишу, когда будет стрим в конкретный день. Вот, все. Поэтому давайте, кто не подписан на мой Телеграм-канал, обязательно подпишитесь. Все ссылочки есть в описании и в комментариях под роликом. Вот, кратко так, четко, без мишуры. Я не понял, что такая конкуренция у меня появилась? Алло! Дяденьки, успокойтесь, пожалуйста, это мой Дарксир. Ой, какой там Леон красавчик. Я раунд проиграл, но там вражеский Леон вообще красавчик. 10 из 10. Вагра закастил свою способность. Красавчик.
Кстати, вот интересно, под нового героя, под Гримтача, как это будет работать? Надо будет посмотреть, что там у него за описание в способностях. Если там у него... как это? АОЕ способность, то, соответственно, под Гримтач это работать не будет. Но если у него в одну цель кастуется... Кстати, кто уже опробовал нового героя, пишем в комментариях. Может, кстати, если кто-то нашел какой-то баг, фичу, то тоже пишите в комментариях. Мне очень интересно будет почитать ваши комментарии. Реально, ну, когда патч выходит, 100% есть какие-то баги. 100%. Это как только они выпустили Кристалл Божьего Посланника, там тоже был такой интересный баг. Ты, получается, закидывал в одного героя этот кристалл, потом перекидываешь в другого героя, и получается у вас несколько героев имеют несколько способностей. Это было жестко. Такой жесткий такой баг, неприятный. Но больше всего мне баг понравился с 6 багами. Вот кто помнит, когда они на самом деле, ну как, не очень быстро пофиксили этот баг. Но когда было баг 6 багов, у тебя скорость каста способности было 0.5. Я думаю, многие помнят этот баг. И это на самом деле было жестко. Так, поставлю себе гоблинов-мехов. Думаю, так у меня стол будет посильнее. Хочу еще и агра собрать в 3 звезды. Я думаю, это будет неплохой такой саппорт. Все-таки будет такой кусок мяса, который будет раз в 15 секунд накидывать баф на союзников, которые по 2 раза могут способность юзнуть. Это если в нового героя он юзнет, получается, то получается он 2 раза закастует свою способность. Это будет сильно. Мне очень интересно, насколько раскроется этот герой. По описанию это прям жесткий такой бафер и дебафер, можно это так сказать. Получается, бафаешь своих, дебафаешь чужих. Я так понимаю, халявных роллов у меня сегодня не будет, да? Ну ладно, на мобах тогда будет. Баф людей идет неплохо. Ну, баф людей я беру. Баф людей это то, что доктор прописал, это нам надо, по-любому. Вот, судя по описанию способности нового героя, я, кстати, вот, может, кто знает, потому что у меня нет никаких догадок, кто этот герой из Доты. Вот, вообще у меня нет никаких догадок. И вот самый главный вопрос. Морские как работают против этого нового героя? Морские понижают урон с его способности или не понижают? Ну, по логике вещей, должны понижать. А вот как оно по факту, черт его знает. Лично я не знаю. Если получится, протестируем как раз. Там новый герой уже у всех. А можно мне, пожалуйста, нового героя? Я так хочу. Ну, пока что как-то мало урона наносится. Ну, хотя для однозвездочной фигуры, наверное, нормально урона нанес, потому что он там почти 1000 урона нанес. Улучшение еще пришло, прекрасно. Поставлю чернокнижников. Дарксир идет. Потихоньку, постепенно. Появилась какая-то задержка между раундами и окончанием раундов. Заметили, да? Вот начало раунда какая-то задержка, и вот в конце, когда там раунд перед мобами, какая-то секундная задержка появилась. Либо же это баг, либо же это фича. Кстати, кто уже играл на пандах? Как вам гарантия выпадения панд? Там же добавили, кто не в курсе, гарант. Гарант на то, что будет падать панда. Но какой там гарант, на какой раз там будет падать вам панда гарантом, непонятно. Ну, точнее, что он кого-нибудь призовет вам. Так, ну давай, покажи мне, что у меня упадет за реликвия сейчас. Кстати, монетка упала с центрального моба. Раньше такого не было. Интересно. Коса. Но честно, все вот эти вот реликвии, которые мне упали, это полная коричневая жижа. Рейд ночных зверей. Ну, не скажу, что это прям какашка-какашка, но явно не то, что я хотел. Уж явно не то, что я хотел. Сейчас такую делаю расстановку, баф людей ставлю, потому что, как я уже сказал ранее, мне нужно как можно быстрее выйти в 7 уровень. Блокировать кого-либо я не буду.
Ну, в этом особого смысла нету. Гоблина-убийцу пока что продавать не буду, но, возможно, мне придется сыграть через волшебников в будущем. Но пока что я хочу сыграть через чистокровных 4 древних. И беру блинк. Блинк беру, чтобы вот просто как можно быстрее кастить свои способности. И все. Ну, тут как бы, я думаю, вы и без меня знаете. Корона, кстати, у него новая. Прикольно. Корона это новая, если что, то забирает призывное существо. То есть, допустим, кто-то мишку призвал, то эта корона может забрать этого мишку, если у вас, соответственно, герой, соответственно, по ценности. Я так понимаю, если у вас фиолетовый герой в 2 звезды, и там лондруид в 2 звезды, то этого мишку вы заберете под свой контроль. Ну, а время действия там, соответственно, на короне это написано. Плюс 2 секунды, плюс умноженный ваш уровень на 2. Но на самом деле это как-то много. Ну, допустим, у меня сейчас 6 уровень, умножаем на 2, это 12, плюс еще 2 секунды. Это 14 секунд, вы забираете мишку. А не немного? Охотники у паренька хорошо идут. И предметы у него такие неплохие. А можно мне Тинкер придет? И новый герой, пожалуйста. Нового героя жду как не в себя. Ой, как хорошо ракетки летят. Ой-ой-ой. Давай, еще. Давай. Не добил чуть-чуть, прикиньте. Новый герой сюда. Так, ну, раз он пришел, то скоро дело пойдет. Я там вижу, он молодой, играет на пандах, ему там хорошо панды идут. То есть все-таки этот гарант работает. Просто непонятно, какой там гарант. Может, кто-то писал в техническую поддержку и знает, какой там гарант, как оно там настакивается и тому подобное. Ну, просто чел себе спокойно находит этого нового героя, идет в уровень, у него винстрик, он даже не ролится, понимаете? И он тупо находит этого нового героя. Уже в 2 звезды его собрал. Спорим? Я сейчас буду на 7 уровне полностью все деньги сраливать на то, чтобы найти этого нового героя. Я его быстро в 3 звезды не найду. Вот спорим, давайте, ставим ставку. На каком раунде у меня будет новый герой в 3 звезды? Поехали. В комментариях все пишем. Просто ставите ролик на паузу. Пишите комментарии, на каком раунде мне упадет. И на каком раунде... Ой, на каком раунде упадет. На каком раунде я его соберу в 3 звезды. Погнали. Сыграем с вами в игру. Так, сразу... Так, на древних мне чуть-чуть места не хватает, да? Ладно, уберу, короче, халявный ролл. Так, поехали ролить. Я сейчас, знаете, что сделаю? Я сделаю, наверное, грубую ошибку. Наверное. А, и, кстати, я ж не против мобов. Тю. Я уже подумал, что я против мобов играю. На автопокупку ставлю этих героев на всякий случай. Блин, ну там он урона прям много дает. Кто вдруг не знает, как работает вот его способность? Ну давайте на мобах. На мобах будет очевиднее. Дайте усиление. Пожалуйста. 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 Спасибо. Короче. Делаем красиво. Я хочу активировать рейд ночных зверей. И я думаю, мне хватит мощи, чтобы забрать всех этих мобов. Ну, посмотрим. Я рискую. Кто не рискует, тот не пьет шампанское. Знаете такое? Вот и я рискую. И, кстати, это кольцо мне вообще не надо. Надо его скипнуть. И... это все мне тоже не надо. В общем, смотрите, как сейчас будет работать. Он накидывает свою способность на конкретного вражеского героя. И если этот вражеский герой хилится, то, соответственно, в области этот хил поделится на моих союзных героев. Если же, соответственно, наносит по нему урон... А чё такой огромный урон? А чё за бред? 4600 урона я им надамажил. Я их снес в пух и прах. А давайте попробуем вот эту корону взять по приколу. Давайте попробуем. Чисто по приколу хочу взять эту корону. И посмотри, как оно будет работать-то по итогу. Урона там какая-то тьма тьмущая у этого героя. Очень много урона он как-то нанес. Там все мобы, вот двойные мобы, они тупо рассыпались. Так вот, я не договорил. Он накидывает на вражескую фигуру свою способность. Запомнили.
Если вражеская фигура в это время хилится, то этот хил поделится на моих союзных героев там по области. Если же, соответственно, по этому герою будет наноситься урон магический, физический, чистый, то, соответственно, этот весь урон поделится на вражеских героев. Это прям сильно. Вон, видите, сколько чистого урона я нанес под древними? Это все из-за того, что у меня пассивка древних сработала. То есть я нанес там приблизительно 100-200 чистого урона. Потом, когда откатится вот это вот время, ну, точнее не откатится, а пройдет вот это вот время на КД синергии древних, то древние нанесут 300 чистого урона в радиусе одной клетки, а там, соответственно, много у меня героев стоит. И очень много чистого урона нанесется моментально. То есть, в принципе, под 6 рыцарями там очень много урона чистого наносится в моменте. Вот просто наблюдайте сейчас. Понял. Шанс 1%. Чел находит себе темплар, чел находит себе тайда. 1%. Верим? Верим. Естественно. Ну куда ж без веры. Вон, видите, сколько... Да чё так много урона? Реально как-то очень много урона. Я хочу его собрать в 3 звезды и посмотреть, что будет. Ну, пожалуйста, ну приди рано мне в 3 звезды. Я о большем не прошу тебя. Просто рано в 3 звезды. Пожалуйста. Но на самом деле, я думаю, этот скилл по-любому будут нерфить, потому что как-то слишком много урона он наносит. Либо же понерфит ему область, либо же понерфит ему процент. Потому что 60% в радиусе это как-то слишком много. То есть, вы прикиньте. Просто 2 скилловика. Чел на первом месте идет в уровень. Ему падает новый герой. Просто что не в себя. И чел на инсектоидах. Я худею без баяна. Да. Ну ладно. Зато игра не будет легкой. Будет интересной. Правильно? Правильно. Так вот, о чем я говорил. 60% урона делится по области. И вот просто представьте на мгновение. Есть условный Зевс. Вы в Зевса закидываете посох 3-го тира. Аганим. Все это под магами. Да? И Зевс кастует свою ульту в ту цель, которая находится под дебафом этого проклятия. Там же в моменте все испепелится. В моменте. Потому что вот эти вот 60% урона, которые Зевс нанесет, точнее не так, Зевс наносит урон, и от урона Зевса 60% распилится на всех героев по области. Это слишком как-то много. Это невменяемо много. Причем, понимаете, он еще и чистый делит. Физический, чистый и магический. То есть все 3 типа урона. Мне даже интересно посмотреть, насколько это работает с отхилом. Насколько это жестко. Будем наблюдать. Как я сказал, я на контент играю, поэтому я 100% целенаправленно хочу собрать нового героя в 3 звезды. У меня, конечно, есть жесткий конкурент на первом месте, который в легкую собирает его, даже не ролясь. И, кстати, мне надо искать медальон 1-го тира, потому что там против меня жрец. Новый герой это жрец, но в Дарксира мне нужно найти, соответственно, медальон. А так как он жрец у меня новый герой, то, соответственно, под контроль его не возьмут. А вот интересно, этих мобов я смогу затащить? Да ну я думаю смогу. Ну сейчас посмотрим. Самое главное, чтобы закастовалось все как надо сейчас. Кстати, реликвия яиц упала. Смотрите, у меня сейчас 85 монет. И есть еще и яйцо. Ну что, посмотрим. Смогу ли я быстро собрать себе нового героя и Дарксира 3 звезды? Его же зовут Кающийся Епископ. Ну-ка давай, ну давай, ну
давай, ну я ролю тучу денег, приди. Ты прикинь? У меня было 85 монет. Я столько денег потратил, и по итогу мне ни одного яйца не упало. Под реликвией яиц. Сильно? Я думаю, сильно. Ставить ли Дума или не ставить Дума? Вот в чем вопрос. Скорее всего, это связано с тем, что у меня очень много конкурентов в этой игре, кто хочет забрать нового героя. Я, кстати, мартретку хочу записать еще новую. Там мартретка такая бомбическая. Не передать словами, насколько она бомбическая. Но я думаю, кто читал описание способности мартретки, тот понимает, о чем я говорю. Теперь мартретка имеет вероятность, что может отклонить любую способность. То есть, условно, вас Зевс кастует, она просто такая: ха! Отклоню. Не сегодня. Это жестко. Слишком какие-то огромные цифры у нового героя. Там по-любому какая-то механика сломана. Я вам гарантирую. Ой. Аж 2 раза чихнул. Спасибо, кто пожелал мне здоровья. Спасибо большое. Так, отлично. С помощью яиц смог собрать себе нового героя спокойно. Знаете, я чихал и ролился. Потому что, ну, нельзя было отвлекаться, нельзя было терять ни одной секунды. Вышел полностью из инкама сейчас. Ну да. Вышел полностью из инкама. А ну-ка. Я выиграл? А что с уроном? Не, спасибо за винстрик тебе. Но что с уроном было? Дай 2 яйца, пожалуйста. Бог рандома. 2 яйца. Я больше тебе не прошу. Просто дай мне 2 яичка. Одно есть. Да. Ай, красота. Все. А теперь мы идем в деньги. Попутно будем собирать богиню войны. Это тоже новый герой древний, который вот этот вот рыцарь. Пусть будет. На сдачу хочу собрать ее тоже в 3 звезды. Но я удивлен, как я чувака на первом месте вынес. Там чел вообще через 6 богов играет, через нового героя. Но знаете, в чем прикол? У нового героя нет маны на способности. И, соответственно, это означает то, что 6 богов не работают под нового героя. Блин, а охотники-то проблемы, я думаю, будут. Вроде сейчас не проблема, но в дальнейшем мне надо будет, наверное, каких-то духов поставить. Ну, то, что он нанес у меня 3000 чистого урона, это как-то... Ну, это жестко как-то, согласитесь. Это слишком жестко. Мне надо еще будет посох 3-го тира найти, потому что я играю через Дарксира. Кающийся епископ. Ну, сильное название. Это как темный лорд. Они с одного поля ягоды. Да что ж такое, опять нос чешется, прикиньте. Дико извиняюсь. Не знаю. 4 раза за ролик чихнул. Обычно чихаю 1 раз, либо 2. Спасибо еще раз, кто пожелал мне здоровья. Спасибо огромное. Не знаю, с чем это связано, но... Что-то я расчихался. А, там герой. Ну, там чел на первом месте вообще какой-то скилл показывает нереальный. Хотел сказать немножко другое, но немножко другое говорить не буду. Это не культурно. Это не цензурно. Вот теперь Дарксир и новый герой нормально так урон нанесли. Минус ТБшка, кстати. Я думаю, в текущем патче очень много сборок заиграет. Только все будут, наверное, играть через нового героя, потому что он очень много урона как-то делит. Я вот, понимаете, я вот сейчас играю первую игру в этом патче, и я уже понимаю, насколько это сломанная имба. А чел там, который темпларку нашел себе на 7 уровне, он еще и импресску нашел сверху. Играя при этом через инсектоидов.
Световая сфера. 500 здоровья в радиусе 3 клеток. 12... Хрень какая-то, не световая сфера, если честно. Посох 3-го тира мне не упал. Ну, ладно, окей. Больно-то и хотелось мне, чтобы мне посох 3-го тира упал. Не, ну хотелось. Честно. Твой драконий рог дай мне. Но лучше посох 3-го тира дай мне. Чем раньше он ко мне придет, тем, соответственно, мне будет лучше. А, хрен там плавал. Я понял. Ну, хотя бы драконий рог. Спасибо на этом. Серьезно. Хотя бы на этом спасибо. У меня Дарксир будет теперь моментально кастовать свой щит. Так, вот все предметы скину, чтобы он был намного плотнее. Ну, какая-то, ну, честно, у меня сомнительное мнение по поводу этой короны. Очень сомнительное мнение. Во-первых, она как-то слишком долго будет держать вражеского суммонера под контролем. Это первый момент. Второй момент, ну, имею в виду призванное существо вражеское, которое присуммонится. Слишком долго будет держать под своим контролем. Это первый момент. Второй момент. Ну, зачем этот предмет вообще ввели? Давайте так. Я пока не особо вижу рентабельность этого предмета, но если кто-то этот предмет использовал и этот предмет зарешал, то напишите в комменты. Челу, походу, то ли на предмет этого не везет на первом месте, то ли он какую-то вообще непонятную сборку делает. Он вроде хоть через 6 богов. А я придумал. Смотрите. Сейчас инсеков заберем по брику. Кстати, темпларку переделали вообще шикарно. Мне на самом деле очень нравится, как темпларку переделали. Теперь же ее щит невозможно сбить, если ты не нанесешь определенное количество урона. То есть щит Дарксира, который он накидывает, он не наносит столько урона, чтобы сбить ей стаки щита. И это прям на самом деле очень жестко теперь решать будет. То есть, если у тебя не хватает урона стычки, либо же с магического урона и тому подобное, то ты щит темпларки не собьешь никак. Это на самом деле такая жесткая тема. Вы просто вдумайтесь на секунду. Как это жестко. Нет, темпларка тоже заиграет иными красками, и мне на самом деле это нравится. Кстати, 9 охотников, один и второй. Против них придется либо горн ставить, либо же духов. Ну, 50 на 50. Я бы мог, конечно, попробовать перестроиться в жрецов против 9 охотников, и, скорее всего, это бы зарешало. Там чел еще, кстати, антимага сверху собирает. Возможно, это будет мантия короля. Так вот. Возможно, мне придется перестроиться в синергию духов. А надо ли? Типа 6 духов плюс 4 древних. И, возможно, получится еще и 4 чернокнижника сделать. Но охотники, вот проблема Дарксира в том, что тебя охотники отталкивают. Вот. Он меня почти вынес, если что, на секунду. $5600 урона новый герой. Прикиньте, 5600 урона новый герой. Сильно. Я дико извиняюсь, что я шмыгаю носом, потому что я почихал, у меня чешется нос, и у меня такое ощущение, что у меня в носу сейчас водопад. И я думаю, мой голос изменился, и вы это все прекрасно сами слышите. Но я надеюсь, это как бы не сильно заметно сейчас. Но если что, в комментариях напишите, насколько это ужасно, либо нормально. Я думаю, мы все ж люди, да. Не, ну есть некоторые точно. Ладно. Я шучу, если что. А то мало ли кто-то воспримет на свой счет. Шучу. Так, что мне на 30-м раунде надо за реликвию? Я на самом деле даже не особо понимаю, какая мне реликвия на 30-м раунде надо. Кстати, похоже, морские не работают. Потому что я как-то слишком много урона нанес. 5000 урона. То есть, получается, морские не режут этого нового героя. Да?
Ну, получается, что да. Потому что если бы морские резали, то его бы способность наносила, ну, максимум 20%. Я хочу найти вот этого героя в 3 звезды нового, богиню войны, и поехать дальше. Ну, просто что она стоит у меня? Я хочу ее апнуть в 3 звезды. Вообще я хочу новую мартретку попробовать собрать. А ну-ка, пишите в комментариях, хотите увидеть реализацию новой мартретки или нет. Сейчас, кстати, надо будет расстановку немного поменять под чувака на первом месте. Он всех кучно ставит, а у меня синергия древних, она срабатывает, наносится много чистого урона, плюс этот епископ накидывает свой скилл, и там очень много чистого урона делится в моменте. Снова охотники. Оленя, кстати, переделали, кто вдруг не знает. Теперь олень не повышает себе здоровье, а просто суммонит 2 маленьких оленя. Насколько это, конечно, жестко, не знаю, но это, по-моему, как-то бредово отчасти, что ли. Не, ну ты смотри какой, а! Ну приходи уже! Ну! Вот надо было мне, знаете, понервничать немного. Сролить миллион денег для того, чтобы найти богиню войны себе в 3 звезды. Почему нельзя просто сразу прийти в 3 звезды как надо? Вот как чуваку на первом месте приходил новый герой. 2 вертолета, кстати, у этого охотника. Но на первом месте какую-то ерунду собирает. Мне, кстати, тоже надо будет предметы сейчас поискать. Я даже вот думаю, мне предмет 5-го тира нужен. Мне нужен щит 5-го тира. Но для начала мне нужно найти посох 3-го тира. Ох, спасибо, боже, спасибо. Спасибо, бог рандома, что ты, ну вот хотя бы так посох 3-го тира мне дал. А не как обычно это происходит. Со слезами на глазах, плаки-плаки, и ничего тебе не даст. Ну, как-то слишком много урона делит. Вот, серьезно, я вас задолбал, наверное, с этой вот фразой, как-то слишком много урона делит. Но это бредово как-то. Ну вот согласитесь, слишком много урона делит. Че, может аптечку взять? Кстати, чуваку жестко не повезло с предметом, ему бессмертие упало. Наверное, один из худших предметов, когда ты играешь на 6 богах, а у тебя ничего нету, чтобы под 6 богами это работало. Да, от 6 богов как-то особого смысла даже нет. Если Тайда хочу тоже. Чтоб станчик накидывал. Чтоб у моих героев было время подойти, раскастоваться. Хотя, по сути, у меня Дарксир кастит, новый герой кастит. Ну и все. Ну, богиня войны там, я ее даже никуда не ставлю, потому что богиня войны это богиня войны. Пока она своим молотом покастует там вокруг себя, устроит брейкданс. Что там еще такое может она устроить? Короче, все что угодно устроит. В это время все уже либо умрут, либо она себя не реализует. Какие-то космические цифры. Прикольно то, что этот герой еще и делит вражеский отхил на твоих героев. Это прям прикольно. Такая необычная механика, но я до сих пор не могу понять, что это за герой из Доты. Кто вдруг знает, напишите. Потому что мне непонятно. Варлок в игре здесь есть. Это тот, кто големов сумонит. Но не более. Антимаг. Антимаг там даже в 3 звезды собирается. Ну, планирует собрать в 3 звезды его. А интересно, как будет смотреться этот новый герой под антимага. А? И вот мне интересно, а посох 3-го тира на нового героя работает? Ну, по идее, должно работать, если там наносится много магического урона. Так... Какой ты молодец. Какой ты молодец.
Просто красавчик. Без слов. Ты просто красавчик. Я, кстати, Рики ставлю, чтобы против него. Ну, чтобы на 6 богах там не раскастоваться не успел. И в это время мои герои урона нанесут. Так вот. Мне реально интересно. Как работает посох 3-го тира на нового героя, если у тебя очень много магического прокаста? Если он еще и умножает этот магический урон массово на свою способность, то, ну, это нереально много будет. Это нереально много будет. Это, наверное, герой быстрее будет умирать, чем вот этот епископ будет накидывать свою способность. Потому что если этот епископ накинул на героя свою способность, он умер, то, соответственно, все. Его способность молоко ушла. И рентабельность имеет только тогда, когда ты соберешь там 4 богов, чтобы он часто кастовал свою способность. Маны же у него нету. Я думаю, 100% понерфят либо радиус, либо же процентаж. Могут оставить радиус, но жестко порежут ему процентаж. Да, предметы у него ужасные, там, на 6 богах. Вот, кстати, охотник неприятный. Чего? Серьезно? Драконий рог в олене? Вдумайтесь на секунду. У него стоит медуза в 2 звезды. Он закидывает драконий рог почему-то в оленя, вместо того, чтобы закидывать в медузу. Серьезно? Это непризнанный гений. Рики ставлю посередине, потому что у этого молодого человека все в середине стоят. Чтобы он тоже не успел раскастоваться. Ой, непризнанный гений. А, я, кстати, проиграл. Да, против охотников мне надо будет 4 духа поставить. Либо же нужно будет собирать себе жрецов. Но охотник меня чисто вынес из-за того, что у него есть молнии 5-го тира. Я, наверное, знаете, что сделаю? Я буду собирать духов. Можно было бы, конечно, жрецов для гарантии собрать. Но я хочу именно попробовать полноценно раскрыть без вот этих вот махинаций с жрецами и тому подобное. Просто хочу вот по красоте раскрыть нового героя. Хотя на самом деле у меня сейчас столько идей в голове появилось. Можно вот так вот не через энергию древних это все делать, а можно все это делать через магический прокаст. Кстати, после 3-го тира, если что, я убираю в инвентарь, чтобы не потерять свои стаки. Потому что не факт, что Дарксир выживет. Ой, далеко не факт. А если он умрет, у меня половина стаков улетит. Поэтому пусть лучше будет без посоха 3-го тира. Кстати, тоже используйте такой лайфхак. Если вы не уверены, что ваш герой с посохом 3-го тира выживет, то лучше его убрать в инвентарь. Все эти предметы мне не нужны. Мне нужна хотя бы цепочка 4-го тира. Клинок тени. Спасибо. Бусы мне тоже не нужны. Горн... Ну, я думаю, Горн мне понадобится. Кстати, а что там, Огр придет? Мне один Огр нужен, дайте Огра. Хочу Огра в 3 звезды. Ну, уклонение мы знаем, что оно не работает ни грамма. Поэтому я вот так вот предметы сейчас пересоберу. Может, бессмертие взять? Да, возьму бессмертие. Ну, береженого бога бережет, понимаете? Плюс хп дает, все такое. Пригодится. Явно лишним бессмертия не будет. Хотя на самом деле на текущей стадии игры я хочу щит 5-го тира. Чтобы охотник сам себя убивал. Кстати, перчатка золотая стала. Прикольно выглядит. Мне нравится. Жалуется, что не может получить Тайда. Что, я снова сдох? А нет, не сдох. Прикольно. Как вынес? Непонятно.
А игра, кстати, долгая. Игра затянулась. Я думаю, все-таки ставить духов. Вот серьезно. Ладно, пока что уберу волшебников. Но я все-таки планирую поставить духов. Пусть будет. Поставлю еще одного агра, чтобы как можно больше было у меня прокастов. Я думаю, 6 духов будет неплохо смотреться против охотников. Ну, духи вообще неплохо так триггерят охотников. В плане того, чтобы у них окаменение часто срабатывало. Но зная свою удачу, то духи очень редко будут срабатывать. Прям максимально минимально. Вот так скажу. Как выиграл? Непонятно. Чудом выиграл. Да. Вообще хочу Тайда. Надо все-таки будет поставить себе 4 духа, как минимум. Чтобы у меня было время против этого охотника. Рики у меня сейчас стоит, который накрывает обоих. Просто, ну, гений. У меня стоит Рики. Челы даже расстановку не хотят поменять. А зачем? Правильно? Правильно? А зачем? А не зачем? Молодцы, короче, ребята, молодцы. Пусть продолжают в том же духе. Вот просто стоят, смотрите, несколько секунд чилят. А я в это время им накидываю за пазуху как надо. Да, там, походу, реально Чилу не повезло с предметами. Я не знаю, конечно, какие предметы он хотел, но я примерно догадываюсь под 6 богов, что он хотел за предметы. Как минимум, это Хекс. Но у тебя и до этого есть куча предметов, которые ты хочешь. Например, предмет 4 тира. Чел вообще ливнул. Ему реально настолько жестко не повезло с предметами, что он такой думает, да ну его в бане, я не буду это терпеть, я просто выйду. И знаете, я его прекрасно понимаю. Я его вообще не осуждаю. Да Миш! Боже, какая ты мерзость. Мне нужен щит 5 тира. Эта падла дает мне перчатку 5 тира. Я же заговариваться начал. Ну, Чилу вообще плевать. У меня стоит Рики, он даже расстановку не пытается поменять. Гений. Кстати, а как перчатка работает на нового героя? А, прикол, кстати. Перчатка не работает на способность нового героя. Я думал, она весь урон будет конвертировать в чистый. То есть и магический, и физический. А оказывается, нет. Не работает перчатка 5 тира на нового героя. Вот так вот. Классная механика. Сейчас, конечно, еще раз это проверим. Но я думаю, мне не показалось. Сейчас самое главное не откиснуть от этих мобов. Если бы здесь были двойные мобы, я бы 100% отлетел. Два драконьих рога у него. Неприятно. Что в Таде, что в Медузе. Да, прикиньте, все равно не весь урон. Хотя... Да, не весь урон все-таки. Еще, кстати, я от мобов сдох. Поздравляю. Надо было духов ставить. Да. Ну, ничего страшного. Но духов уже надо поставить. Да что ж такое, Нос, успокойся, пожалуйста. Хватит шмыгать. Что-то типа духи будут? За Рики, конечно, спасибо. Но Рики мне уже не нужен. Хотя, на самом деле, наверное, все-таки мне стоило оставить Рики, потому что там у чела есть все-таки 2 драконьих рога. Они прям душат. Энигму в 3 звезды собрал чисто на сдачу. Я Энигму быстрее собрал, чем богиню войны, которую я тупо собирал с какого? С
15-го раунда, получается. Фокер, спасибо. За 1 000 000 раундов собрал. Поставлю, кстати, Тайдуху. А кому мне тогда эту перчатку дать? Я даже переделать предметы не могу. Понимаете, в чем абсурд? Я даже предметы переделать сейчас не могу. А окаменение работать будет? Алло! Как же слабо окаменение срабатывает? Вы обратите на это внимание. Очень туго срабатывает окаменение. У меня нет слов. А прикиньте, вот этого нового героя под духа 5. Боже, там же столько урона в моменте прилетит. Ай-яй-яй. Я хочу посмотреть на эти цифры. Так. Активируем кабанчиков. Продаем кабанчиков. Получаем немного денег. Угу. Ну, 6 духов я не могу поставить. У меня некак ставить 6 духов. Зато яйцо упало. Не знаю, поможет ли мне в этой ситуации Горн? 10 тычек законтрить. Да не, я думаю, мне Горн не поможет. Блин, стаки с посоха потерял и очень грустно становится. Да, я, к сожалению, проиграл. Ну, надо было жрецов собирать на гарантию. Сейчас я, конечно, попробую поставить 6 духов, но мне что-то кажется, что это будет полная шляпа. Я более чем в этом уверен. А, я не могу даже протестировать, понимаете? Тут либо я сейчас ставлю 6 духов, либо ставлю вот так вот Горн. Но мне кажется, Горн это будет очень слабо, поэтому я, наверное, оставлю все-таки 6 духов, так как это чистый урон. И есть огромная вероятность, что под новым героем я очень много урона нанесу. Плюс синергия древних у меня сверху есть. Это тоже много чистого урона. Хотя есть, знаете, вторая сторона медали. Если сейчас Дарксир накинет свой щит не туда, куда надо, то синергия духов адекватно работать не будет. Ну, может, вы постоите в окаменении немножечко, пожалуйста, ну чуточку. Просто как отвратительно сработала синергия духов. Еще и Дарксир щит обалденно накинул, красава. Просто лучший Дарксир. Без слов. Когда надо, синергия духов не работает как надо. Когда не надо, синергия духов работает 24/7. У моего противника синергия духов работает всегда. Не, ну я удивлен, то, что перчатка 5-го тира не работает на способность этого нового героя. Но новый герой, если честно, меня удивил. Слишком сломанный герой какой-то, очень. Слишком. Вы сами видели мой стол, у меня, по сути, был только новый герой. И Дарксир в 2 звезды. И по итогу стол противника стирался в порошок. Я думаю, его будут нерфить. 100% будут нерфить. Кстати, он еще и 4 морских сверху поставил. Вот что так жестко было. Еще и синергия дворов у него было. Да, надо было мне все-таки подготавливать синергию жрецов, а не духов. Сыграть все-таки на гарантию. Но я постарался раскрыть нового героя по максимуму, но думаю, я его не сильно раскрыл, потому что есть сборки намного сильнее. Вот, допустим, я считаю, что если бы у меня был бы такой вот новый герой, и у меня был бы магический проказ через 5 драконов условных, либо же убийц, это было бы 1 000 000 урона. Вот просто моментальный урон какой-то жесткий. Ну, короче, как-то так. Скажем так, для первой игры в новом патче неплохо. Очень даже неплохо получилось. Но, что думаете вы? Напишите в комментариях по поводу этой игры. Не забудьте поставить свой лайк. А кто на меня не подписан, обязательно подписаться. И у моего канала есть телеграм-канал, который закреплен в описании под видео, в комментариях под видео. И на экране у вас появится QR-код. Всем спасибо за просмотр и всем удачи.